Здравствуйте! Сегодня с нами рубрика «Интервью с ученым». Сейчас у нас проходит полевой семинар с участием известных археологов и ученых города из страны Казахстана и России. С нами сегодня, пожалуйста, представьте. Палахов Вячеслав Васильевич. Я работаю у нас в Русском географическом обществе, и существует организация такая, как Астраханское отделение Всероссийского общества охраны памятников истории и культуры. Там я нахожусь в качестве археолога. Как у археолога мы бы хотели узнать ваше мнение насчет археологии Сарайчика и насчет его культуры, культурного слоя. Сарайчик очень древний город, и именно сейчас появилась возможность его исследовать от начала возникновения до нынешнего времени. Это очень важно для истории Казахстана. Сейчас я коротко поясню. Считается, что Сарайчук, он возник на месте древнего зимника, там, куда приходили люди зимой и проводили вместе времени погоды, в половецкое время, то есть 1000 лет тому назад. Но нужны доказательства. И вот на самых нижних слоях, что лежат на материковой части, которая когда-то 9000 лет тому назад, то есть 1000 лет тому назад освещало солнышко, мы нашли изрядные слои в 20-25 сантиметров, которые представляли собой остатки жизни животных. Эти животные концентрировались в определенном месте, за ними ухаживали, за этими животными, сейчас объясню почему. И те следы, которые остались в этих слоях, говорят о том, что это были в основном лошади, верблюды, но стандартные. Почему ухаживали? Потому что эти места, все их, скажем так, отбросы, они пропитаны были мелкими-мелкими карбонатами, которые привозили из вышележащего озера. Они, я имею в виду Тенгиз, так вот, они обладали антисептическими свойствами, и там, где животные находились, ну, скажем, заборчик, сделанный вокруг камышовых, то есть юртовых построек, камышовые были заборчики. Вот эти места непременно обрабатывались вот этим антисептическим порошком. Мы встретили довольно изрядное количество. Тогда люди смотрели за своим подопечными очень бережно. Ну, а дальнейшее видно, что появились слои золотоордынского времени, пока они были примитивными. Предлагаем по времени, что это был 13 век, а затем все это выросло в очень стройную, очень красивую, очень, можно сказать, ну, выхолощенную до блеска архитектуру, которая находилась в период расцвета Золотой Орды в XIV веке. И, конечно, именно этот слой, эти слои были насыщены многочисленными монетами, которые четко нам показывают, в каком году образовалась вот эта прослойка. И сопровождающим большой коллекцией самых разнообразных предметов быта, чашами поливными с персидскими и арабскими стихами, которые были в то время написаны, обломками различных предметов, целые есть предметы, ножи, украшения, но вот все, что необходимо человеку в быту. А потом пришло время здесь уже нагайского периода. Нагайцы оставили на этом участке как и свои дома, так они оставили места, где находились их животные. Они были тоже в специальных загонах. И третье, они оставили после себя большие подземные склепы, они называются курханы, где хоронили своих умерших сородичей. Их
анализ – это подземный архитектура, дом, который перемещен под землю для мертвеца. Показывает, что имеются блоки, где эти склепы повторяют по архитектуре друг друга, а имеются еще части этого кладбища, где склепы совершенно не похожи на соседние. Это показывает, что Ногайское ханство кочевое имело большой разброс, в него уходили регионы и Крыма, иногда доходило даже до Ташкента, и, конечно, все архитектурные новшества, которые они видели, там, в тех регионах, переносили сюда. Почему? Потому что здесь издревле считалось место захоронения золотоордынских ханов, то есть потомкам Чингисхана, то есть был пантеон, сакральное место. Пока мы его не встретили, и, слава Богу, лежат, их там кости не тронуты, и пусть лежат. Так вот, а затем на эти слои легли, самое удивительное, правда, небольшой толщины, где-то сантиметров по 30, по 40, развалины от больших дворцовых сооружений уже казахских ханов. Это приходится на 1520-е годы. А потом, когда ветер с песков принес сюда большое количество мелкой пыли, он покрыл это ровным слоем, как одеялом, и на него уже легли строения, как и казахские 18, 19, 20 века, так и казахские. Тоже так же они идут где вперемешку, где идут блоками. Вот пока что предварительно такая картина складывается по истории этого древнего города. А также можете рассказать, чем отличается Сарайшах от других городов Золотой Орды, то есть отличительные черты? Отличительная черта этого города, Сарайшаха, прежде всего в том, что в иных городах, например, на Волге, где-то в Средней Азии, все здания возводились в основном с того горизонта, который у нас под ногами, на тот момент, когда мы строим. А здесь обязательно делались углубления на метр, даже на 1,20 м. Вынимались большие площади грунта. Он шел на строительство зданий, которые находились в этих полукотлованах или, скажем так, громадных, очень больших сооружениях, опущенные на метр 1,20 м в землю, потому что в любой мороз от земли идет оттуда тепло. Прежде всего пытались так сохранить. И эти помещения были своеобразными. Представьте себе, идет 50 метров, участок 50 на 30 метров вот такой выборки земли, и из этой земли уже возведены многочисленные стены, внутреннее убранство, я имею в виду интерьер, там какие-то тандыры, какие-то суфы, еще что-то, ташнау. А потом еще поднимались эти стены над землей на приличную высоту. То есть внутри, в этих помещениях, была высота где-то около 2 метров. Все они внутри были побелены, но не в этом дело, а дело в том, что в других местах такого типового вида строительства не наблюдалось. И, выходит, здесь были управленцы городом, которые были связаны с мощными архитектурными центрами того времени. Нам кажется, что люди в тот период жили примитивно, но когда мы видим, что большие площади были у нас освоены под типовые виды зданий, предназначены одни для жилья, похоже очень на наши гостиницы. Идет коридор длинный вдоль стены, а от него отходят комнаты многочисленные. Другие – это у нас технологические комплексы, также прирытые, опущенные в землю. На них находились целые длинные ленты, как на заводе, где стояли горны. Там
выплавляли и бронзу, стекло, поливали чаши и так далее. Третье, такого же типа здания, просто жилые, и вполне возможно у них еще находились какие-то домашние виды производства. Почему? Потому что я ранее сказал, что прям шли чуть не заводские такие помещения. Ну, и уже над всеми ними возвышались административные здания или дворцы, очень большие по площади. Итак, особенность так, что здесь была основная часть зданий заглублена в землю. В других городах на Нижнем Поволжье это отсутствует. Ставили просто на дневную поверхность. Вот, также вот недавно в ходе экспедиции была же найдено новое место Скарагайлар. Вот какое значение этот новый объект имеет в истории Сарайчика? Сарайчик, он стоял на Великом Шелковом пути, и у него то с одной стороны, то со второй, я имею в виду с запада или с востока, были преграды водные. С восточной стороны это Жайык, он порой пропадал, а потом превращался в очень бурную реку. А с западной стороны это Сарайчинка, она тоже порой пропадала, вот как сейчас, а иногда превращалась тоже в бурные реки. И там должны были находиться понтонные мосты. К ним подходили караваны с востока, переходили по этим понтонным мостам сюда, здесь располагались какие-то склады, какие-то вот общежития, здания похожи на общежитие, еще раз повторяю. Какие-то мастерские, все приводили в порядок у себя, потому что переходы были длинные, и затем нужно было держать путь у нас столичные города. И вот те места, та дорога, которая была связана с Хорезмским оазисом, она исследована в основном археологами, потому что там есть участки, где на земле, если поставили сооружение, то оно практически стоит, и если рассыпется, то превращается в просто большой холм. Вот с западной стороны там иное состояние. Там Каспийское море иногда приподнималось на значительную высоту, даже до 3 метров, и объекты, которые возводились на караванном пути от Сарайчука до, допустим, Сарай-Бату, они или присыпались песком, или заливались, ну, скажем, алювием, это грунтом, который приносили быстротекущие реки во время половодья. И найти вот те места, где люди отдыхали, где приводили в порядок свой товар, где встречались с другими людьми из местного населения, чтобы продать им свои вещи, весьма сложно. И вот молодцы у вас ваши специалисты, что они недалеко от Сарайчика, в 25 километрах. Это вот дневной переход четкий абсолютно, потому что люди живут, чувствуют себя весьма благоприятно в этот переход, если чуть-чуть больше устают, если чуть-чуть меньше, долго идут. А вот 25 километров в самый раз. И там как раз они нашли полузасыпанные суглинком, это глина с песком, принесенным ветром, остатки места, где находился очень большой поселок. Пока что обнаружили они там остатки хорошо сохранившегося в нижней части мавзолея, где располагался какой-то золотоордынский, скорее всего, святой. Это 1320-1340 годы. Почему святой? Потому что обычно они благословляли путешественников на долгий путь, где могло произойти все невероятное, что может быть в жизни. А когда возвращались из долгого караванного пути, они приносили садаку этому человеку, точнее остаткам его. Так вот, представляет он себе сооружение прямоугольного типа, длина его где-то метров, так вот будет 12, ширина 7 метров, и разделен он на 2 камеры. Первые камеры – это айваны, когда человек прячется от солнца, и прежде чем поговорить с
Духом Святого должен привести себя в моральный должный порядок духовный. Он там немножечко отдыхал и только тогда входил в Зиарут Хану, то есть то помещение, где находятся могилы, где можно конкретно поговорить с твоим покровителем. Вот мы там встретили уже могилу, встретили основание из обожженного кирпича, который у нас делался на этом же месте. Там протекала в древности река, сейчас она совершенно сухая. Это раз было производство кирпича, значит, естественно, было и гончарное производство. Ну так вот, а вот там, где центральное помещение, ее оно называется поминальное Зиарат Хана, вот там находится пока что 3 могилы, но центрально именно этого святого, а вот по бокам это, наверное, люди, которые имели серьезную власть и в своем завещании просили, чтобы их похоронили рядышком. Ну, кто там это покажет? Время, думаю, что в этом году могут и не произвести вскрытие этих могил, потому что сюда нужно сразу же направлять специалистов самых различных профессий. Вдруг там встретятся ткани какие-то, вдруг там антропологов нужно, потому что, ну, прежде всего, получить генное ДНК, допустим, с центрального погребения, где находится святой, может, он прямую связан с чингизидами, прямую прям связан. Поэтому у нас сейчас стоит задача, прежде всего, раскрыть архитектурные части этого мавзолея, узнать, какой он купол был над ним, и подготовить документы к скорейшей реставрации этого объекта, потому что, надо полагать, он превратится вскоре в серьезное аурелье, ибо рядышком всего лишь в километре находится ферма, где есть вода, где можно попить, покушать, привести в порядок, и 25 километров это совсем недалеко. Но это пока что встречен единственный здесь мавзолей, который можно восстановить в том виде, что он был в середине XIV века. И в том его важность, что это однозначно относится к высшей элите золотоордынской системы. А потом у нас будет задача определить место, где располагается караван-сарай, потому что там встречены предметы из нефрита, привезенного из Китая, встречены также изделия в виде пломб, которые надевались, как сейчас, на мешки, на какую-нибудь упаковку и так далее. Вот здесь нашли. Это однозначно говорит, что здесь шло распределение товаров, которые направлялись в степные регионы на какие-то, скажем, юртовые, небольшие, родовые, ну, поселения.